Привет, меня зовут Виктория, и это наш дом. У меня есть муж, его зовут Дима. Он очень хороший, но немножко рассеянный. Иногда он не может запомнить даже самые простые вещи. Наверное, поэтому он зовет меня просто Вик. Но это мой Дима, и мы очень счастливы вместе. Вик, я дома. Давай я помогу, это же тяжело. На-на-на, так, яблочки и морковка, так, сосиски, все по списку, молодец. Так, а это что такое? Зачем он купил собачью косточку? Странно, у нас нет собаки. Дима! Дима! Дим! Дима! Да, Вик, Зачем ты купил косточку? У нас же нету собаки. у нас нету? Минуточку. Вот тебе, пожалуйста, Вик. Не было. Теперь у нас есть собака. Ой, какой хорошенький. Ну иди сюда. Ну, хорошенький. Вик, ты хочешь кока-колу? Дим, я так тебя люблю. Жизнь прекрасна. Иди сюда, малыш. Во! Ребята, подписывайтесь на наш канал и не забудьте поделиться с друзьями. До новых встреч на канале Кики-Туки. Пока!